Все здесь, да? Без порядке. Без порядке. Здесь, все. Друзья, итак, на этой арене, огромной, большой спортивной арене Лужников, проходит праздник Победы Московской комсомолки. И сейчас на этой сцене появится группа, ради которой вы пришли. Пришли сюда, это группа «Генон». И Пламя, вы все смотрите на Пламя. Здравствуйте. Спасибо вам, что вы здесь. Ночь до сна, все в свое время, зима и весна. В каждой звезде свой небо кусок, каждому морю дождя глоток, каждому яблоку место упасть, каждому вору возможность украсть, каждой собаке палку и кости, каждому волку зубы и злость. Снова за окнами белый день, день вызывает меня на бой. Я чувствую, открывая глаза, весь мир идет на меня войной. Стадо, есть воздух, если есть тело, должен быть дух, если есть шаг, должен быть след, если есть тьма, должен быть свет. Хочешь ли ты изменить этот мир? Сможешь ли ты принять как есть, встать и выйти из ряда вон? Сесть на электрический стул или трон. Снова за окнами белый день, день вызывает меня на бой. Я чувствую, закрывая глаза, весь мир идет на меня войной.
Спасибо.